Я вас вітаю в ефірі. Вісті тема дня для вас тоді працює Ганна Черненко. Сьогодні ми будемо говорити про життя без конфліктів. Взагалі, спробуємо дізнатись, чи буває таке, і головне спробувати зрозуміти, як цього досягти. Статистика річ уперта вчені підрахували, що найбільша частина сімейних конфліктів виникає на ґрунті відсутності взаєморозуміння, недостатньої поваги врешті між подружжям, батьками і дітьми, і головне недостатньої внутрішньої потреби. Вирішувати такі конфлікти і з подібними проблемами стикається практично кожна сім'я. І Що ж нам робити? Як навчитися жити без конфліктів? Як зробити так, щоб у будинку нарешті запанували мири злагода? Про цьому сьогодні поговоримо з Віталієм Дмитровичем Фолієм, священнослужителем, старшим пастором церкви благовість, єпископом об'єднань церков Християни Віринівановської доктором Богослов'я. Доброго дня Вітаю. ви в чергове у нас в студії. Тема ну дійсно тема і цікава, і корисна. На мою думку, ось конфлікти це взагалі невід'ємна частина людського життя. Скажіть, будь ласка, чи Біблія дає якесь універсальне правило? Можливо, яке людина згадає і зупиниться на порозі конфлікту? Є таке це дійсно тема дуже обширна і саме злабаднівна сьогоднішнього дня відношення, взаємоотношення і конфлікти між родителями, близькими, родними, друзьями в бізнесі, де вообще в суспільстві. Конфликты, они были, есть и будут. И я увидел из практики моей жизни, служения моего отношения, работы с людьми, что чем я становлюсь старше, тем мне хочется меньше что-то выяснять. И чем я больше, может быть, что-то узнал, тем больше я понимаю, что залог успеха жизни ⁇ это молчание. И я увидел третью вещь, что слабые люди, они всегда все выясняют. А сильные люди они всегда ищут выход. И поэтому страх быть неуверенным в том, что ты не прав, быть уверенным в том, что ты не прав, что тебя не понимают, что тебе неправильно относятся, страх перед конфликтом высказать кому-то или услышать чье-то замечание – это порождение слабых людей. Сильные люди, они никогда не боятся быть униженными, обиженными, они никогда не боятся каких-то моментов выяснений, сильные люди, они готовы всегда к выяснению и самое основное, искать путь к решению. Слабые люди, они всегда думают о том, как обвинить кого-то для того, чтобы быть правыми и указать на недостатки чьи-то. Терри Дмитриевич, а если конфликт остался, что делать? Может быть, какие-то первые шаги для вырешения, Подскажите нашим бедочам. Всегда, очень часто в церкви и в церквах говорят что конфликт нужно всегда закончить согласием к вечеру. Потому что есть библейское место священного писания «Солнце да не взойдет во гневе вашем». Впрочем, я хочу сказать, что гневаться вообще не нужно. Это черта снова слабых людей. Сильные люди, они не ищут, как закончить конфликт, они ищут, как разрешить конфликт. И путь к разрешению конфликта – это путь разрешения всей ситуации. Мы очень часто боимся принять решение к разрешению. Нам легче вот просто извиниться, сказать: «Ой, извини, я виноват, прости, я больше не буду». А завтра повторится эта же ситуация. Поэтому залог духовных людей, которые хотят сохранить сильную семью, дружную семью. І в семье сохранить мир між дітьми і всеми, вони завжди продумують, як не повторити ошибку И конфлікту і як прийняти щось, щоб розрішити будущем, щоб не було конфлікту. Скажіть, ось ми на початку говорили, заявили те, що дуже багато конфліктів суперечок стається через те, що людина ну, просто не хоче зрозуміти того, з ким вона врешті свариться, як можливо навіть змусити себе почути свого опонента. Слышать людей ⁇ это дар. И уметь слушать людей ⁇ это залог богатства духовного человека. Это залог сильных людей. И все конфликты, они рождаются и появляются лишь только по одной причине, что мы не умеем слыш слушать друг друга и слышать друг друга. Поэтому залог успеха всегда в разрешении любого конфликта это умение определить себя к тому, что я должен выслушать человека. Во что бы то ни стало, жена должна уметь выслушать мужа, а муж должен выслушать жену. И всегда все говорят: и в этот момент нужно обязательно попросить прощения, покаяться и сказать прости и снова дальше идти. Я не об этом хочу сказать. Вы умеете выслушать, а потом сделать действие и принять решение, почему произошел. Конфликт. Конфликт ⁇ это внутреннее состояние, это не внешнее. Непонимание ⁇ это внутреннее состояние. И поэтому человек должен обратить внимание на свою духовность внутреннего состояния. от чего происходят конфликты? Растры, раздор. Апостол Павел в своем послании пишет интересную истину, говорит, между вами много конфликтов, зависть, историю. И это понимание, не плотские ли вы? Духовные люди они всегда обращают свое внимание на внутреннее состояние. Если у вас будут правильные отношения с Богом, если у вас будут правильные отношения с Библией, если у вас будут правильные отношения в духовном мире с Творцом, у вас не будет появляться внешних конфликтов, потому что залог духовного вашего состояния — это избыток. И в вот этот избыток он у вас будет изливаться. Что такое духовный внутренний избыток, который Бог дает, не человек? Это терпение, Многие меня спрашивают, а как терпеть, а как выслушать, а когда он говорит какие-то странные вещи. Духовный человек, он слушает все. И странные, и не странные, хорошие, и плохие. Но то он духовный человек. Духовный человек, он мещает все. И он человека не просто мещает, он готов его выслушать и понять его. Вот это сила духовной жизни. Вот почему семьи распадаются. Два человека слабых. Они не смогли друг друга выслушать. Если был бы один сильный, он бы выслушал, понял и поддержал. А что мое помнить от христианин, чтобы вообще уникать таких ситуаций конфликтных, как обходить их? Я думаю, что в решении всех конфликтов и как их избежать, это снова человек должен помнить об одном, какое у него отношение с Богом. Дорогие мои телезрители, я вам хочу сегодня всем сказать, мы хотим избежать конфликтов, не имея внутреннего духовного багажа. Этого не, может, не произойдет. Избежать конфликтов невозможно. Они у нас встречаются каждый день. Но сильный человек их не замечает, не обращает на них внимания. Сильный человек их обходит. Сильный человек, он просто обходит стороною, потому что внутреннее его состояние — это багаж мира, любви, понимания, отношения терпение и терпимости в совершенстве. А это дает только один Господь. Это приходит от Бога. Это дар Божий. Выслушать, понять, уразуметь и пройти мимо конфликта. Это дар от Господа. То есть, насколько я понимаю, сильная людина — это та, которая сможет поставить интересы іншої человека выше за свои, выше правильно? себя, выше. А как это сделать? Ну, людей вважають себя эгоистами, и чтобы переступить через свои желания, тут Тяжко. Вот это духовная ценность. Это, главный, так? это основное. Духовная ценность ⁇ это самое важное. Когда мы говорим о ценности духовной и избежании конфликтов, вот возьмите простую истину, притчу, даже не притчу, а историю Иисуса Христа. История Иисуса Христа заключалась в том, что он встретился с учениками, избрал их, и там был 12-й Иуда. И когда Иуда был рядом с ним, рядом с ним он знал, что он вор он знал, что он предатель, он знал, что он его предаст на смерть, он знал, что он его предаст за 30 серий, он все знал. В чем суть силы? Он шел и вмещал Иуда вот таким, как он есть. Багаж духовности — это вместить кого-то рядом вот таким, как он есть. Кто-то не может вместить алкоголика, кто-то не может вместить наркомана, кто-то не может вместить какого-то политика. Это бедность духовная, вот пример явный Иисуса Христа к ученикам. Иуда, который готов был его предать, и от начала Христос знал, но он рядом с ними шел. Это был духовный багаж. Он просто его уважал, он ему даже поручал милости не раздавать, финансы раздавать, собирать деньги, хотя он знал, что он вор. Это духовность, которая дает право э, человека до конца любить, вмещать, чего у нас не хватает. Мы готовы за любой недостаток человека наказать. Еще одну вам притчу хочу привести. Это женщина, которая была взята в прелюбодеяние. И когда ее привели к Иисусу и схватили ее на месте преступления, ей нужно было бить, побить камнями. И Христос посмотрел на нее и посмотрел на всех и сказал такую фразу. Кто из вас без греха? Бросьте на нее камень первый. В семье мы все имеем недостатки. И бросаем камни мы друг другу от бездуховности, слабости, духовной бедности и нищеты. Когда приходит духовное богатство, тогда мы готовы не камни бросать, подобно Христу, прощать, вмещать и любить. Юрий Дмитриевичу, я уважно слухала и сказала еще одну причину конфликтов. Такие и таки, наверное выслыве, когда тайны станы видомы. Скажите, ось как быть родине, мужлого подружью, друзьям у такие ситуации, как вы решить эту проблему, якуюсь такую это всплыла. Когда всплывают проблемы, здесь открывается наша духовность. Когда всплыла проблема, что Иуда должен был предать Христа, то Христос посмотрел на Иуду и сказал: иди делай поскорее. Он не сказал им, какой ты нехороший, как ты мог сделать это. Он ему сказал, иди делай поскорее. Христос видел что-то доброе, даже в плохом, что Иуда хотел сделать для него, потому что он знал, он выполняет миссию пославшего отца его. Мои родные, мы часто ожидаем, чтобы тайное всплыло, но мы должны помнить одну истину. Когда всплывает тайная, я должен быть готов ее принять, прореагировать ответить. И когда духовно я незрелый, когда мне хочется все выяснять, когда я духовно беден, и когда приходит наш дом и выяснилось, какая-то беда, муж изменил, жена изменила, дети что-то плохое сделали, и это тайное всплывает, и мы сразу реагируем. И духовная незрелость наша, она выплескивает, и мы начинаем осуждать. Дорогие телезрители, тайная не всплывет или явное вы увидите, не судите никого и не осуждайте, чтобы вам не быть судимы Богом. Потому что любовь покрывает множество грехов, любовь нужно достигать, а силу любви дает Отец Небесный. Я хочу, чтобы в вашей жизни в разрешении конфликтов тайных присутствовала Божья любовь. Тогда проблемы они будут решаться намного легче. Когда будет человеческое решать, Тарій Дмитровичу, ми напевне кожну програму не можемо нетркнутися молитви, її цілющої сили. Ось як вона допомагає вирішувати такі собі складні ситуації, конфліктні, і все досягти таки досягти вона має огромну силу в житті человека, в сім'ї. І Бог через Ісуса Христа. Утвердил на земле церковь и сказал: Врата Ада ее не одолеют. Когда мы говорим о молитве, есть молитва личная, есть молитва согласия, есть молитва церкви. Говоря об этих видах молитвы, о трех видах молитвы, я хочу сказать: Твоя личная молитва это отношение с Богом. Молитва согласия это молитва крепости. А молитва церкви — это когда Божья благодать на тебя через священнику приходит и изливается. Чтобы разрешить многие конфликты и многие ситуации в жизни вашей, вам очень важно обратить внимание на одну истину. К вам пришла проблема. К вам пришла неудача. Вы разочаровались и услышали какую-то тайную ситуацию, и в душе вашей беда. Первое. В чем разрешение ваше придет? Склонитесь перед Богом и откройте свою боль. Открыв свою боль перед Богом, вы чувствуете, вам не стало легче. Сделайте второй шаг. Позвоните своим друзьям, которые могут вас поддержать в молитве. И в согласии помолитесь, чтобы Бог вам помог перенести эту боль. Вы чувствуете, и это вам не помогает. Идите в церковь. Наш город наполнен множеством церквей, православные храмы. Лютеранские, методисты, католические храмы стоят, стоят храмы других церквей протестантских, вы будете пойти сейчас как в ДК, как в молитвенный дом, как в храм с куполами. И прийти туда и попросить священников, чтобы за вас помолились. Если вы мне слышите сегодня и вы переживаете тяжелую ситуацию в вашей жизни, у вас распадается семья, у вас непонимание в семье. Вас нет понимания с детьми вашими, я вас приглашаю на молитву. Я хочу лично за вас молиться, чтобы Божий мир наполнил вас, и в сердце вашем пришло благоволение. Я уверенно хочу сказать, много может усилена молитва праведных. Бог слышит людей, как наедине, как вместе группа людей, как церковь, Бог особо хочет слышать и помочь вам в ваших нерешенных. Конфліктах. Я вірю глибоко, що Бог є Бог відвічащим. Дякую вам, що навіть навіть заслухалася. Ви знаєте, дійсно складна тема життя без конфліктів. Я думаю, ми хоча б спробували нашому глядачу дати той шанс. Шанс прийти до життя без конфліктів. І він дослухається ваших порад, особливо таких ось Важливих слів наприкінці, які ви сказали. І, на жаль, час на цю програму вже вичерпав. Будемо прощатися. Ще раз вам дякую, що ви завітали до нашої студії. Це вже не перша наша зустріч, думаю, не остання. І думаю, цим ми будемо якось лікувати людей, лікувати, да? робити їх антиконфліктними, таке да. модне слово. Дорогі телеглядачі, кожен обирає свій шлях на скінченні не гаразд, до сварки, суперечки. Або ж все ж таки мир благополуччя і злагоди в будинку. Але якщо вам хочеться бути поряд із коханими, близькими людьми відчувати їхнє і турботу зверніться до Бога, помоліться за ближніх і постарайтеся їх почути, і головне зрозуміти. Нагорода за це сімейний затишок і щастя. А я нагадую, що у нас у гостях сьогодні був Віталій Дмитрович Фалій, священнослужитель, старший пастор церкви, благовість, єпископ об'єднань церков християн, віри євангельської доктор Богослов'я. Тема нашої програми була Життя без конфліктів. До нових зустрічей. Наталі Болгар жіноча класика для тебе. Успішною та сучасною. Партнер показу Вода Слобожанська. Якість води це якість життя.